Добрый вечер, Одесса. Добрый вечер, Украина. Вопреки всем опасениям, всем планам нашего неприятеля, сегодняшний день прошел в городе спокойно и мирно. Я хочу поблагодарить одесситов и сказать, вы самые-самые лучшие. Вы показали всему миру, то, чем всегда славился наш город. Гостеприимность, открытость, радушие и зрелость. Одесса хочет развития, спокойствия, ждет инвесторов, отдыхающих, просто гостей, с уверенностью и с оптимизмом смотрит на будущее. Одесса – мирный город. И сегодня сами одесситы сорвали Планы заезжих кастролеров, столичных олигархов, людей, у которых, некоторых из них, в одной кармане российский паспорт, которые являются открытыми адептами русского мира, которые приехали на частных самолетах, которые они купили на деньги, награбленные украинского народа, устраивать здесь свою черную мессу. У них не получилось, сорвалось. Их не пустили в город и не пустили их сами одесситы. Они должны запомнить раз и навсегда, и этот урок преподали им сегодня одесситы, что Одесса это не игрушка. Одесса это не фишка в планах врагов Украины и планах тех людей, которые хотели бы подорвать мир в Украине, разрушить Украину. Одесса рада всем гостям, кто приезжает к нам с добрыми намерениями. Но мы никому не позволим привозить нам боль, насилие, бесперспективность, катастрофу. К сожалению, сегодня не обошлось и без несчастных случаев. Один гражданин, 79-летний, который был на месте, акции, на месте акции, ему стало плохо. Несмотря на то, что все бригады скорой помощи были мобилизованы заранее, его сразу отвезли, через два часа позвонили из больницы, что он, к сожалению, скончался. Я выражаю свои соболезнование семье умершего. Я хочу одновременно поблагодарить личный состав национальной полиции за слаженную профессиональную работу. Я хочу поблагодарить штаб, который мы создали, которого координировал мой, мой заместитель Соломе Бобровска. Также как в первую очередь я хочу поблагодарить части Национальной гвардии и полка Азов, которые прибыли заблаговременно в Одессу, которые присутствовали все эти дни на наших улицах, были на базах. Я слышал, некоторые люди говорили, что им не нравится. Вот Наших вооруженных сил, город Одесса. Только тем может не нравиться вот украинских, наших вооруженных сил, город, которые не считают нашу армию своей. Но этим людям, которые не считают нашу армию украинскую своей, им вообще не место в Украине. А остальные абсолютное большинство, практически все горожане Одессы, черяю сам видел своими глазами встречали бойцов, которые ходили по городу с улыбками и чувством и благодарились за чувство защищенности, за чувство перспективы за будущее и перспективы и и за чувство того, что их будущее будет обеспечено. Украинское государство показало, что несмотря на все проблемы, проблемы, конечно, у нас есть, конечно, потому что когда приезжают вот эти люди, которые сегодня приехали с российским паспортом. Мне непонятно, почему они вообще еще разъезжают, если бы не между собой договорники, если бы не коррупция, они бы давно были или в Ростове, или сидели бы в тюрьме. Проблем у нас есть, но одновременно у нас есть перспектива, у нас есть будущее. Украинское государство сегодня это показало. У Одессы сногсшибательная перспектива. У нас перспектива инвестиций. Одесса станет главным локомотивом Украины. Потому что Одесса была, есть и всегда будет Украиной. Одесса будет, конечно, многоязычной всегда, многокультурной людьми с разных этнических групп, вероисповеданий. Но она будет патриотичной, украинской, и она будет главным локомотивом Одессы и области для того, чтобы вытащить Украину из проблем, из кризиса, вывести ее на правильный, вывести нашу страну на правильный путь развития. Мы, одесситы, показали сегодня пример толерантности, мира, организованности. Мы с удовольствием встретим гостей летом. Мы ждем всю Украину здесь летом, в этот прекрасный город, в эту потрясающую область. И мы умеем гостей хорошо принимать. Спасибо. Спасибо украинской и иностранной прессе за объективное освещение. И я очень рад, что нам не пришлось применить ни ваш, наши вооруженные силы, ни то, что мы все готовили очень тщательно, что в целом сами горожане обеспечили то вместе с нашей полицией и администрацией, что никаких эксцессов у нас не было, и это хороший задел на будущее. Еще раз спасибо всем вам. Какие есть вопросы? Я, я, я. Дякую вам. Спасибо. Какие питания? идет восьмое 9, мая, мм, в другие дни будет ли это продолжаться усиление этой меры или вы считаете, что уже мы прошли рубикон? Нет, да, да, часть, часть национальной гвардии и полиции остается на усиленном режиме в Одессе. Они расквартированы на базах в черте города и на базе недалеко от города. Я вчера ездил на все эти базы, поздравлял их с Пасхой, привозил им пасхи и гостинцы. Ребята очень мотивированы. И я уверен, что люди будут чувствовать себя защищенными. береженного Бог бережет. И два года тому назад трагедия здесь произошла из-за того, что полиция не только пальцем не шевельнула, но сама как видно, во всем участвовал. Надо это до конца расследовать. Тогдашний один из руководителей полиции Фучачи через предисторию скрылся, как мы знаем, России. Поэтому то, что мы сейчас мобилизовали все силы, то, что полиция работала лучше, как чем когда-либо, это как раз показывает, что мы имеем дело с новой реальностью, но это ни в коем случае не, доказывает то, что все проблемы уже позади у нас могут быть потенциально проблемы, мы это прекрасно знаем, мы прекрасно знаем, что эти провокаторы, которые не посмели сегодня пойти на такие эксцессы, которые могли бы быть, потому что они увидели массовое, массированное присутствие украинского государства, у нас было 3000 хорошо натренированных людей, включая полк Азов, очень славный полк, который сюда пришел, части Азова из Мариуполя, но также лучшая часть национальной гвардии, полной готовности предотвратить любые эксцессы. И это сыграло главную роль в том, что этих эксцессов не было. Хотя попытки, как вы видели, были. Но с другой стороны, Одессей тоже себя почувствовали спокойнее. В том числе активные граждане, они чувствовали себя более уверенными, в том числе чтобы для того, чтобы предотвратить провокации. Можно да. по оперативной обстановке на конец дня все-таки сегодня были задержаны? Какова их судьба дальнейшая? За что их задержали? Количество? Инфраструктуры... И было, насколько я знаю, 40-40 задержанных. Лодки, понимаете, вам расскажет, наверное, больше. Но еще раз говорю, у нас были распоряжения при малейшей попытке хоть что-то, при малейшем подозрении. И вы знаете, что были обстрелы из гранатомета несколько дней тому назад. Это не первый обстрел. Было раньше такие, были такие инциденты и раньше. То, что были перехватены. То, что СБУ взяла, нашла залежи оружия за несколько дней до этого. То, что сегодня нашли еще дополнительно какие-то гранаты. То, что там были какие-то звонки. Ну, очень часто эти звонки не подтверждаются, мы знаем. Но еще раз говорю, береженого Бог бережет. И поэтому было все сработано четко. И поэтому то, что, то, что какие-то люди, которые нарушали общественный порядок, они были куда-то перевезены. На выяснение личности это более чем на Нормально. Я не ожидаю, если честно, каких-нибудь серьезных санкций по отношению к кому-либо на сегодня. Но, конечно, мы бы должны быть на чеку. Поэтому я думаю, что полиция не будет расслабляться. Еще раз говорю, что какие-то силы на базах будут оставаться. И мы будем внимательно следить за ситуацией. Тоже я смотрел, что там абсолютно оголтелая компания велась по в том числе по некоторым официальным российским СМИ. Это не могло не настораживать, эта компания продолжается, поэтому мы бы не хотели, чтобы какие-то отголоски этой компании подтвердились у нас в реальности. Поэтому мы будем продолжать быть очень осторожными. Сегодня мы еще раз подтвердили, будущее за нами, значит будущее за Украиной. Спасибо большое.